Ты в России живешь? Да, я работаю здесь. О, студент. Раб... А кем работаешь? Не работаешь, я студент. А, студент. А где учишься? Учился. Я IT-студент. IT. А, уже отучился? Да. Ищешь работу? Да, да, когда время есть, тогда работать туда-сюда, Кей Яндекс. Курьер, и, да? да? да да на этот э, на войну не идешь против украины воевать нет точно нет я если из москвы украина это далеко ну я понял а воевать деньги хочешь зарабатывать на войне нет у меня есть деньги Все есть но там много можно заработать Курьер тоже хорошо, 200 тысяч это нормально и там Тогда тоже... Тогда не иди, не воюй, война плохо. Ты видел, сколько индусов попадает в Украинцам? Да, много умер, брат, да, много О, умер там. Поэтому не иди, не воюй против Украины. Нет, это плохо там, блин, дальше живешь, шторма и пехота, и там все плохо. А Я у тебя не... есть знакомые именно индусы, которые пошли воевать и... Да, мой друг, он, они писали контракт, и через 10 дней все, 4-5 человек писал контракт. Так подожди, это Я он что, говорю. подпи он подписал контракт, не прошел обучение да. и через 10 дней уже погиб? 10 дней, да. А, через обуч... 10 дней. А, а его не отправляли обучаться? Нет, я не знаю, где он, где, как это сказать. Это боди, боди, но боди. Ага, понял, понял. Ну, дрон прилетел. Да. И не знаю. А. Это плохо, Ваня. И Про... ты, ты откуда там? Ты Украина или Россия? Не, из Украины. Не, не воюй, не иди воевать против Украины. Мы у всех. А, и ты там тоже плохо, Украина, там тоже, я видишь, видео. Там тоже плохо, да? Ну война Тебе идет, пол... война это плохо. Ты... У нас война идет. Ты ты сколько лет? Э, ты мне... писал, подписал контракт? у а, а, нас у нас мобилизация, мы не подписываем, у нас мобилизуют, у нас обязанность. Мобили. То есть на нас Россия Окей. напала и мы служим, а. защищаем свой дом, свои семьи. М -м. Ты ты раньше ты живешь России, а сейчас ты в Украине? Не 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 я родился М -м. в Украине и живу в Украине какой город у тебя? Краматорск, Донецкая область. Какая область? Донецкая. Донецкая? Там, где война. Вот 22 километрах где от война? меня война. Да, да, да. Я видишь, это... это Покровс, там все плохо. Мой все друг... Это Покровс город там. Покровс. Это недавно? Недавно, это через а, как это сказать? Назад месяц. Месяц на... назад. Под Покровском. Да. Это он? А он в каких войсках? За "Шторм" или где? "Шторм". Ну, штурмовиком был. Да, он работает "Шторм". Блин, даже живешь, копат и. Понял, все. штурмовик, штурмовик. О, прикол. Да. А он хотел, Я... а он получается хотел деньги заработать на войне? Да, он, он хочет много деньги. Это ага. Когда подписал контракт, он получил 2 миллиона рублей. Сразу? Да, 2 миллиона рублей. И зарплата тоже, он говорит, большая. 250, Минимум 250 рублей. Но он вместе. подписал контракт в Москве, правильно? Да, в ага. Москве. Понял. Москве. А вы вместе учились, получается, с ним? Не учился, просто приехал сюда в Москве. И писал контракт и а, он, 10... он приехал с Индии в Россию и сразу подписал Мастера. контракт. Да, да, да. А да. ты его откуда знал? Или это твой друг с Индии? Я тоже индус, но я давно. Я приехал сюда не, не. назад. Имеется в виду, ты его откуда знаешь? Вот этого твоего друга, бывшего? Это который индус? Это. Из this Ambassy in он говорил мне embassy. Это он с, пос... Инди... с посольства он Да, да, да. У меня видео есть, то это все есть. У меня есть плохо. Он... он с посольства подписал контракт. Или он прилетел с Индии в Россию, сразу подписал контракт. Или учился, или работал в России. Нет. Слушаешь меня, когда он приехал в Москву, он тоже студент. Ага, вот. Во. Он, он студент. И потом он видит, что это если подписать контракт, получил Надеюсь. 2 миллиона рублей. Рубль. Ну я понял, понял. И он. А сколько ему лет было? 24-5. А, молодой. Все. Такой молодой Молодой, молодой, 24, 5, 6, все. Он молодой человек. Понял. И сейчас все. Я видишь много видео, все. Не, а мне вы с ним учились вместе в университете каком-то? Как не понял. В, э, ты с ним учился вместе в университете? Да. А, ага, понял. Ну хорошо, больше вопросов у меня нету. Не воюй, вот не иди воевать, да, работай да, курьером. Все, на, привет. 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 О чем общаешься? Ну, о чем ты одолеешь? Об этом общаюсь. Война, политика, люблю обсуждать. Расскажи, пожалуйста. Очень интересно. Задавай вопросы, я расскажу. Да вопросов-то никаких нет у меня лично. А что я тебе могу рассказать, если у тебя вопросов нету? Что-то мне подсказывает, что ты хочешь что-то рассказать. Тебе кажется? Людям всегда что-нибудь кажется. До патриарха Кирилла. Он тебя сразу чтобы не казалось. Такой сердитый. А что ты сердился? Задавай вопросы, будем общаться. Что тебя интересует? Ты кто? В смысле я кто? Сформулируй правильный вопрос на русском языке. Ты кто? Это простой вопрос. Я сармат. Сармат? Да. Это имя твое? Да. Но это не ты. Это я. Не. Сармат это только твое имя. А кто ты? Меня зовут Сармат. Я просто вопроса твоего не понимаю. Именно поэтому пытаюсь ну, как-то придумать этот вопрос и ответить. Хорошо, я тебе точнее объясню. Кто ты в этой среде обитания? Какое место положение занимаешь? Какой имеешь статус? Кто ты такой? На что ты влияешь? Я человек. Проживаю в Украине, город Краматорск, Донецкая область. Родом из России, Хакасия, город Усябакан. Чем я занимаюсь? Помогаю этим ребятам. Ради Ради моих детей, которые живут в другой области сейчас. Ради твоих детей ты Пом боюсь Помогаю армии своей. Своей армии. И как ты думаешь, а есть будущность какая-то? Кто? Будущность. Это что такое? Ну, какое-то будущее есть у твоих детей здесь, на этой земле. Понятное дело, что есть. У каждого человека есть будущее. В зависимости от того, как родители и сам он построит его. А вот уже есть о чем поговорить. Спорный вопрос, есть о чем поговорить. Спорный вопрос, ты решаешь как-то будущее определенного человека? Не я решаю, я просто предвижу, что происходит. Что происходит? Ну что никакого будущего у людей у людей на этой земле, у тех людей, которые жили на этой земле, никакого будущего нет, вот что я предвижу. Но если людей за 200 тысяч рублей бросают на войну в Украину, то в этих людей точно будущего нету. Ну и у них, конечно, тоже нет. Ну, а другие люди планируют будущее и живут ради того, чтобы что-то осуществить. Вы знаете, Великобритания, например, ну взять Великобританию, для вас это такой пример, серьезный, да, насколько я понимаю? Не понял. Но Великобритания, Понимаете? Ну, я знаю, королевство есть такое. Да, есть такое государство. И вот вы знаете, откуда там взялась эта Индия, Пакистан, Афганистан и весь Ближний Восток в одну, на одном острове. И почему оттуда уходят капиталы, и почему оттуда уходят люди, да? Откуда? Потому что, понимаете, из Великобритании, почему ну, уходит право. прирост населения за последние нет, нет, нет. 10 лет. Нет. Насколько сильно изменилось население Великобритании за последние 10 лет? Приведи мне количество жителей на момент 2015 года и на момент 2024 года. Нет, если вам что-то непонятно, вы просто посмотрите, как бы все ясно будет. И это же не один пример. В Германии то же самое происходит. Налоги повышаются, капитал уходит, Середина 2015 года проживало 65 миллионов 111 тысяч человек, середина 2024 года 69 миллионов 284 тысячи. Прирост населения за этих 9 лет 6 процентов, 6,5 процентов. Или возьмем Францию, да? Почему? Вопрос. Так я не могу понять, вы приводите пример из Великобритании, так вы соврали? Там прирост вы населения. Конечно, прирост населения. За счет чего? За счет, за счет того, что рождаются люди и приезжают мигранты. Рождаются люди. Господи, боже мой. Сколько родилось в Великобритании за этот период и сколько человек... А кто рожал? Ну, женщины рожают. Я не знаю, как на России, там, в странах женщины рожают. Ясно. Yes. Ну, у вас там как с меры эффективности. объективности? Это же самое же происходит и в Германии, и во Франции, что я вам объясняю. Но почему-то я вам объясняю, что капитал оттуда уходит, промышленность уходит. Куда уходит? Вопрос. И зачем? За вот этот период в, Ан в Великобритании родилось приблизительно э, где-то от 5,5 до 6 миллионов детей. Да, за последние 17 лет. И кто их рожал? Ну, женщины. Вы что-то не очень понимаете. Вот смотрите. Что я не понимаю? Как дети рождаются. Находишь себе девушку, женщину. И ребенок через 9 месяцев. Ты же вроде бы взрослый. Просто сколько 4 года назад в Украине было население? Численность. Ну, плюс достоверной информации нету, но ну, плюс-минус где-то около 4-45 миллионов. 17 лет назад. 17 лет назад. Это приблизительно где-то 46 миллионов. А сколько сейчас? Приблизительно миллионов 32. Узнаете, знаете, официальная статистика гласит, что около 24. 23. А что за официальная статистика? Давайте, сейчас ресурс посмотрим. Смотрите, пожалуйста. Что, какая официальная статистика? Смотрите, пожалуйста. Назовите ресурс, на который вы ссылаетесь. Хорошо, давайте я доверюсь вам и вы. Нет, назовите ресурс, на который вы ссылаетесь. Я если сейчас не все помню. <свят> ничего, подумайте, вспомните информацию. Где вы взяли информацию о 20 миллионах? Ну я 23. Но я доверюсь, не, вы... не, не, не нужно мне доверяться. А вы назовите источник. А у вас есть какие-то данные лично? Назовите источник. Ну есть такой статистический центр, как-то он там. Вот, допустим, в России он называется Левада-центр, а у вас он называется как-то, ну похоже, но не вспомню как. Тоже официальный ресурс. Какой единственный у вас официальный ресурс? Это Росстат. Нет, а у вас какой официальный? Укрстат есть. Да. И что он говорит? Он не проводил перепись населения. Идут боевые действия. У них нет доступа к оккупированным территориям, временно оккупированным. Ну, есть же разные а ко. Можно ссылаться на информацию с ООН. Он говорит, что приблизительное количество украинцев, проживающих на территории Украины, это 32-34 миллиона. Это кто говорит? ООН. ООН. Да. А в какие даты это было? Э, март месяц 20, 25 года. Так у вас еще не все так плохо. Еще люди живут. Ну, у нас, к счастью, люди живут, чего не скажешь по, -э, по поводу России. У вас есть воинский звон? Что-что? У вас есть воинский звонок? Так я же говорил, я не служу. Это сестра моя, оператор БПЛА. Это ее ее комната, ее флаг боевой. А вы на кого учитесь? Собираю, не учусь сейчас. <связывается> а в пивишки маленькие такие. Компания, кстати, называется Как у вас с миграцией дела? Очень интересно. С миграцией? Да в Украину много, много мигрантов не приедет. Во-первых, в Украине война. Во-вторых, работать на каких-то предприятиях это также не гарантирует, что Россия не нанесет удары, а она все возможные предприятия не разбираясь, что там производят. Вот, поэтому, ну, я в принципе не хочу, чтобы у нас было очень много мигрантов. Вот, я не говорю, что Украина для украинцев нет, но я и не хочу, чтобы на территории Украины было как в Российской Федерации. Ты выходишь, а возле тебя все время не русские, точнее не россияне ходят, а там не да, вы их называете с Узбекистана, с Кыргызстана, вот, э, с других стран э, Кавказа, вы их называете не Я не хочу, чтобы это то же самое в Украине происходило. Культура, традиции, нация, язык, все это должно сохраняться и с э, таким маленьким привкусом миграции. Как получается? Ну да. Получается? Ну, у нас как раньше было стабильно, так и сейчас. Просто что приблизительно 8 миллионов украинцев временно находятся за границей. Это дети, это женщины, ну и мужской пол также есть. Они уехали, потому что идет война России. Женщин, в принципе, население Украины. Они боятся, выехали. У вас призывной возраст, извините, ну там, ТЦК когда может? То праве. С, какого, с каких лет забирать? Мобилизация вы имеете в виду, с лет? Да, да, да. С 25 да, да. лет. С 25? Да. ТЦК этих может забирать, а до 25 не может никого. ТЦК может повестку дать. А забрать просто вот так вот человек, человека хватать за руки не может. А если делает, это идет нарушение. Если ему меньше 25, а ТЦК его забрать не может. Нет, он может пойти добровольно, если захочет. Ясно. А вам сколько лет? 21. Скажите, а что люди-то не очень хотят идти? Почему? Ну, потому что люди боятся на войне, к сожалению, люди. Они их украинцев не замотивируешь деньгами. У украинцев деньги есть. Это русские, ну там мы, мы сами видим, там, там ж... россияне на стоит 200 тысяч рублей. Это мотивация. Почему? Потому что около 55 миллионов граждан Российской Федерации имеют кредиты. С этих 55-30 миллионов граждан Российской Федерации имеют 2 и больше кредитов. С этих 30 миллионов 19 миллионов не платят кредиты, не кредитоспособные государства, точнее население. Какой выход? Идти зарабатывать деньги. Куда? На войну в Украине. Потому что на стройке платят 40-50 тысяч в и то я преувеличил, в, в, очень далеких регионах, как Дагестан, например, да, там, где из-за российской власти не... А на СВО на войне 200 тысяч рублей. Вам сколько лет вы сказали? 21? Да. Вы что-то повидали в этой жизни? Был за границей, да. Не, вопрос. Как часто вас... Что делали я не русский вы считаете что только русские у всех есть деньги вот а газ нефть вот этого у всех нету и чтобы это было что делаем мы мы предлагаем там цену там 100 долларов там за кубичный там за тысячу кубичных метров до да, газа мы платим деньги у нас есть что путин предлагает 20-30 тысяч рублей чтобы она добывала газ и нефть что Путин дополнительно предлагает? 49% акций «Газпрома» и «Нефтегаза» передать своему окружению, чтобы это окружение имело миллиарды, а россияне имели 20 тысяч рублей. Вы поймите, прошло три года войны, и тут вы говорили, и то говорили, и это говорили, и третье говорили, но ваша страна сравнялась. И вы вместе с тем, что вы поддерживаете и пытаетесь что-то объяснить кому-то, ваша страна сравнялась. Его ты же самовнушаешься спустя 4 года. Россия, которая в Украине, э... и ты пытаешься как-то сейчас, я не знаю, оправдать вот, этот, вот это. Скажу, я вам скажу, что в Украине оба, и Украина тоже. Вместе с тем. Ты что-то путаешь. Мы как жили в Украине, так и живем в Украине. Украина как была, так есть и будет. Мы, украинцы, защищаем свою родину, а вы, великая вторая армия мира, по полной. У вас девиз. У вас девиз армии раньше был. Своих не бросаем. Сейчас девиз. Жест доброй воли. У меня один вопрос. Вот сейчас война закончится. Вдруг. Что будет делать Украина? Вот мне очень интересно. Как ты считаешь? У меня есть, я из Краматорска, это Донецкая область, у меня есть у дедушки поле, вот, но оно находится сейчас там, где идут боевые действия, там очень много русских. Я думаю открыть новую компанию и семечки в Украине продавать. Я думаю, их там, ух, там будет расти по несколько раз в сезон. Вот так вот просто посадила и уже сояшники выросли. Поэтому буду заниматься бизнесом.